Можно несколько сложностей сказать, что хотел отвечать большого инкубатора у 19-93 годы, когда мы стали независимыми. Инкубатор зависнуется открытыми данными в целом государственными и соединяет бизнес и государство. Сегодня в Украине есть успешный кейс, это конкурс в где государство сыграло роль заказчика, а бизнес сыграл роль исполнителя. Сегодня мы имеем большой эффект, и мы уже сейчас уже подано больше сотни проектов. Это проекты, связанные с энергией, это проекты, связанные с координацией трафика людей, проекты, связанные с антикоррупционной человечеством в, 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 в большое количество цифровых сервисов, которые позволят украинцам и украинцам более эффективной, более европейской, более прозрачной, быстрой. Это все скорее очень сильные На данный момент, у сколько команд? не Сейчас отобрано порядка 10 команд. Я не скажу точно сейчас, какие проекты, потому что нам нужно все-таки дождаться воскресенья. Плюс это есть в открытых источниках. Но основные те Тема, это синхронизация данных государством для конечных пользователей, это тема энергоэффективности, это тема управления трафиком, это антикоррупционная проект. Какой проект, проект за Мою поле действия попал проект по энергоэффективности. Это очень большие возможности, потому что в Украине порядка 80 тысяч объектов государственных, которые потребляют очень большой, большой бюджет по энергии, по теплу. И э, мы можем сэкономить до 30% затрат этих объектов, речь это миллиарде Но да. вот Для того, чтобы этот рынок сделать в этой точке, нам нужно структурировать его, нам нужно все эти объекты представить в одном месте, нам нужно дать возможность инвестору выбирать объекты, нам нужно дать возможность инвестору увидеть конечные контакты, лицо принимающее решение, для того, чтобы он смог делать свои инвестиции, такие так называемые эско-проекты, эско-инвестиции. Уже есть закон, который сейчас был во втором чтении поэтому а, все очень важно. За счет чего будет обеспечена энергоэффективность вашей практики? Энергоэффективность – это большая наука, она обеспечивается за счет новых моделей эко-лампочки, да? другого уровня котельные, окна пластиковые, двери. Это управление, умное управление, когда свет загорается, за свет тухнет. И все это дает возможность 30-40% экономии на каждом объекте. Но мы не придем к этому, пока мы не предложим инвесторам четкий системный путь, как инвестировать в этот проект. Поэтому первую мы задачу видим исключительно полную дату по всем объектам Украины и с возможностью под расчета потенциала экономии по каждому, а значит и потенциала доходности по результатам этого хакатона, что получит команда и будут ли повторения? По результатам этого хакатона мы планируем подготовить прототип проекта, планируем подготовить большую пич презентацию Мы уже сегодня познакомились с двумя компаниями, которые могут это делать вместе с нами прямо на хакатоне, собрать команду. Команду мы хотим сегодня соединить. И в следующий год эта команда будет заниматься этим проектом. Хакатоном будет очень большой пуш, очень большой старт очень большую менеджерскую поддержку. А, будет ли финансовая да. поддержка для проекта? Да, вот, я финансирую этот проект со старта, финансирует ассоциация, которая будет. Ну, пока мы не доведем до определенного э, статуса, ну, мы, ну, мы не привлекаем финансирование. У нас есть доноры, которые уже сегодня рассматривают наш проект. Поэтому это не социальный проект, да? это социальный проект сейчас на старте, но мы финансируем, потому что мы верим в этот проект. Спасибо. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова